Сегодня проведем прямой эфир, посвященный вопросам благоустройства нашего города. В прямом эфире начальник управления ЖКХ, энергетики, дорог и транспорта Андрей Леонидович Суворов. Поделюсь с вами планами на 2026 год, отвечу на вопросы, поступившие в ходе прямой линии главы Россовского округа. Все мы, жители города Рославля, наблюдали, как достаточно интенсивно происходились работы по благоустройству нашего города в течение этого года. Начиная с самой ранней весны были запланированы и реализованы ремонтные мероприятия по ремонту асфальтового покрытия. Все вы видели, это район Пролетарской и Карла Маркса, Межевая улица, Мичурина. Это очень большие объемные работы, которые были проведены. Их контролировало специальное экспертное учреждение